Вспомните, город мечты, город счастья. Вспомните тот миг, когда вы впервые увидели Ялту. Вспомните свои чувства, ощущения и мысли. От яркого солнца, греющего и ласкового, от бирюзовых морских вод, от аромата южных цветов, от сыпи гор, укрывающих Ялту от ветров, от изгибов шумных южных улиц и тихих южных переулочков. Вспомните свой первый вечер, как вы прогуливаетесь по набережной в ярком разноцветии витрин и многозвучии музыки, как вы трепетно смотрите на своих любимых, как вы улыбаетесь им. Ялта – мечта. Вспомните, как вы смеетесь, плескаясь в теплых волнах, как греетесь под южным солнцем, как в шумном детском крике утопает пляж. Ялта – город любви. Ялта – город счастья. Ощутите радость вокруг. Почувствуйте себя счастливыми. Вы заслужили это. И Ялта дарит вам счастье. В этот вечер на набережной столько красивых и счастливых лиц. И все вы, друзья, собрались сегодня, чтобы отпраздновать ее день. День Ялты. А Ялта дарит вам этот праздник с благодарностью и теплом. Ялта радуется вместе с вами. Ялта любит вас так же, как вы любите Ялту. С Днем Ялты!
Друзья, есть еще один прекрасный сюрприз для вас. Я думаю, что после этого фейерверка как раз самое время подвигаться, попрыгать, потанцевать, позажигать попозже! И вот они уже на сцене. Остается считанные мгновения до самого настоящего, самого реального